Шквалистый ветер вчера вечером в Северске не остался без последствий. В городе произошло несколько мелких происшествий. Самое крупное случилось на автодороге номер 11. В районе проходной завода разделения изотопов ветром сорвало фальш-крышу с частных гаражей. 50 квадратных метров кровли отнесло на проезжую часть. Часть крыши зацепилась за деревья на высоте 20 метров. Она в любой момент могла упасть на дорогу и на проезжающие по ней автомобили. Кроме того, рядом ветром повалило дерево. Участок здесь не имеет освещения, и существовала реальная угроза возникновения ДТП. Спасатели с помощью подъемника сняли кровлю с деревьев, распилили упавшее и освободили проезжую часть. На все понадобилось около часа. Весна, особенно в период ледохода, обычно характеризуется резким изменением климата, с обильным выпадением осадков, а также со шквальным порывистым ветром. Специальное управление ФПС номер 8 напоминает, что в данный период не следует оставлять без присмотра открытые форточки, окна, двери. Также необходимо укрепить по возможности имеющиеся проблемные участки кровель, крыш, заборов, фасадов зданий. Помните, что в случае сильного ветра это может нанести значительный материальный ущерб и вам, и вред здоровью окружающим.